Здравствуйте, уважаемые подписчики, а также гости канала Гаража 238. Мерседес 211. Следующая неисправность у нас заключается в чем? Ой, не знаю, получится так вот показать. Нет, сейчас я присяду. Как на старой ржавой телеге. Аж стыдно становится. Ну что, будем устранять данную неисправность. Так, ну что, вот мы сняли колесо. Заглядываем. Ну, верхнюю шаровую я даже не буду смотреть, потому что я ее только менял. Видите, гаечка абсолютно новая даже стоит. Вот, рычаг, соответственно, тоже менялся недавно. Вот, скорее всего, это скрипит нижняя шаровая. Вот, так как... Сейчас я до нее доберусь. Вот она. Вот, так как при повороте руля влево или вправо происходит скрип. Вот, так как я недавно ездил, обслуживал рулевую рейку. Вот, и рейка абсолютно, сказали специалисты в компании Гидромастер, что рулевая рейка абсолютно новая. Ой, сейчас я вылезу, секундочку. И с ней ничего делать не надо. Просто провели регулировочные работы. Даже не регулировочные работы, а просто протяжку крепления рулевой рейки. Сказали, что с ней ничего не надо делать. Даже к ней не притрагивайтесь. Подлили чуть-чуть масла в ГУР. И, соответственно, все обслуживание мне обошлось в 500 рублей. Не огромные деньги, но заблаговременно, после того, как вал точить и так далее, лучше съездить к специалистам, которые в этом разбираются. Вот, я так понимаю, что, скорее всего, это, наверное, нижняя шаровая. Что мы делаем? Чтобы уж наверняка, берем шприц, масло берем от коробки. И чтобы наверняка делаем небольшие укалывания в шаровую. Так, чтобы вам видно было, давайте вот сюда, вот так вот протыкаем пыльничек. И немножко подаем маслице. Вот, чтобы, соответственно, уже убедиться наверняка, она это или не она. Шприц у меня двухкубовик. Вот 2 кубика. Ну, буквально полкубика, я думаю, будет достаточно. Сейчас мы поставим колесо. Опять же, попрыгаем 5-й точкой на крыле. И я думаю, что, скорее всего, скрипа не будет. Так, ну вот мы поставили колесо в свою 5-ю точку, прибавлю, и вот, соответственно, никаких скрипов не происходит, о чем я и говорил. Ну что, магазин за шаровой, и смотрите следующее видео, подписывайтесь, лайкайте. До скорых встреч!